Встречайте, чугунная печь-камин Everest H12M. Внешний вид и дизайн. Печь сделана из жаростойкого чугуна ГОСТ 141285 в цвете антрацит. Вертикально вытянутый дизайн топки и большое обзорное стекло диагональю 580 мм откроет вам еще больше вида на горящее пламя. На чугунной дверке, которая покрывает всю лицевую часть топки, предусмотрена чугунная ручка с регулировкой силы прижатия. Нижняя часть печи камина представляет собой подставку с пространством для хранения. Серия Everest H12 включает в себя модель на ножке и модель на подставке, как в нашем случае. Характеристики. Мощность печи 12 кВт. Объем отапливаемого помещения до 240 метров кубических. Вес 185 кг. Ширина 450 мм. Высота 1080 мм, глубина 505 мм. Подключение дымохода универсальное, как сверху, так и сзади, диаметром 150 мм. На задней стенке расположен приточный патрубок диаметром 100 мм, который дает возможность подвести приток воздуха вне комнаты. Внутреннее устройство и регулировки. Открыв дверцу, мы видим вместительную топочную камеру, оборудованную двойными чугунными стенками. Два чугунных пламя-гасителя препятствуют прямому выбросу огня в дымоход, за счет чего максимально нагреваются стенки и верх печи камина, предотвращая теплопотери. На задней стенке мы видим аж 4 уровня вторичного дожига. Вермикулитовая плита предотвращает нагрев нижней части печи камина, отделяя пространство для хранения и повышая его безопасность. Снизу дверцы мы видим две регулировки. Правая отвечает за систему «Чистое стекло». Эта система не дает саже и копоти оседать на стекле, подавая на него воздух с верхней части печи камина. У левой регулировки две функции. Потянув ручку наполовину, вы открываете подачу воздуха на вторичный дожиг. Открыв ручку до конца, вы открываете дополнительно подачу воздуха в колосниковую зону. С помощью нее вы можете регулировать интенсивность горения и подстраивать под себя игру пламени и длительность горения заклада дров.